Обязательно досмотрите это видео до конца, потому что, просмотрев его, вы 100% станете счастливее. Почему? В этом видео мы будем говорить про искусство прикосновений между мужчиной и женщиной. Так часто бывает, когда встречается тактильный человек, которому нравится обниматься, поглаживание, прикосновения, и нетактильный человек, которому не нравятся обнимашки, поглаживания и прикосновения. Возникает конфликт. Что делать? Одному отказаться от своих потребностей обниматься, либо другому сломать себя и, сжимая зубы, закрыв глаза, позволить своему партнеру подходить и наглаживать ему там спину, либо мять, значит, животик и пятки. Вот, между прочим, о телесной взаимосвязи психики и тела очень подробно говорит телесно-ориентированная психотерапия. Про блоки, про телесные зажимы, которые, кстати, могут быть причиной того, что человек не хочет подпускать к своему телу. Так вот, под этим видео у меня есть ссылочка на бесплатную международную программу. Из любой точки мира можно принимать участие. Я там подробно об этом рассказываю. Так вот, еще раз, есть пара. Есть мужчина, есть женщина. Сейчас рассуждать о том, кто более тактилен, а кто менее тактилен, мы точно не будем. Потому что статистику такую обнаружить достаточно сложно. Хотя мы в рамках своего института планируем провести такое исследование. Для того, чтобы плюс-минус понимать, о чем идет речь. Но есть такие люди, есть такие женщины, мужчины, которым это просто-напросто не нравится. Здесь, безусловно, нужно поговорить о том, по какой причине у человека может возникнуть страх, в прямом смысле слова, идти в тактильную близость. Убеждения какие-то, даже, возможно, какое-то раздражение и невроз, когда к нему кто-то прикасается, даже если это самый близкий человек. И я вас очень попрошу ни в коем случае не делать здесь выводов о своем партнере, что он вас не любит. Человек может любить свою женщину, своего мужчину, но при этом быть абсолютно закрытым от тактильной взаимосвязи. Но так как я уже говорил об этом, мы обязательно в этом видео дадим рекомендации. Я расскажу о том, каким образом эту тактильность все-таки сделать достаточно приятной, с удовольствием, чтобы вы с партнером могли вместе кайфовать. Так вот, по какой причине такая неприязнь может возникнуть? Допустим, мальчика либо девочку в детстве жестоко наказывали. Это могли быть избиения, скакалочкой, ремешком, подзатыльники, потянули за ухо. Мы же прекрасно понимаем, что наша кожа – это самый большой орган чувств. Это вообще самый большой орган на нашем теле. И так как мы с вами уже говорили сегодня о взаимосвязи нашей психики и нашего тела, вот эта негативная информация в виде блоков, зажимов, непринятие своего тела, где-то в какой-то степени даже отрицание своего тела может повлиять на то, что эта девочка либо мужчина вырастут и просто-напросто будут не совсем комфортно себя чувствовать, когда кто-то подходит и обнимает. Здесь уже можно говорить и про нарушение границ личного пространства, которое тоже может быть причиной вот такой тактильной, такого тактильного негатива, который может исходить от человека. Сюда же можно отнести и привести примеры, которые не относятся к какому-то насилию, к жестокости, к нарушению границ. Например, ребенок часто перемерзал. Такое тоже может быть. Я вам приведу очень простой пример из своей практики. Ко мне приходил мужчина, который с ранних лет подвергался со стороны папы закаливанию. Папа у него моржевал. Папа считал, что каждый мужчина должен быть моржом, и с детства его забрасывал в холодное озеро, обливал его холодной водой, валял его в снегу. С детства, это с 5 лет. Тут вопрос спорный. Насколько психика ребенка была к этому готова, насколько он вообще был готов к таким процедурам и физически, и психоэмоционально. Но это происходило. Вот он стал взрослым, достаточно человеком. И он говорит, если вдруг ко мне подходит моя жена и начинает ко мне прикасаться, обнимать меня, гладить мне голову, либо гладить мне спину, у меня тут же начинается психоз. Раздражение, у меня какая-то ярость, агрессия, я могу на нее наорать, даже где-то обозвать ее. При этом у этого мужчины и подобных ему мужчин и женщин
были замечены следующие очень важные моменты. Бессознательная провокация на конфликты для того, чтобы за счет конфликта разорвать дистанцию с партнером и не сближаться с ним. Но если нет конфликта, всегда есть повод подойти и обняться. А если есть конфликт, то объятий 100% не будет. Каждый будет заниматься своим делом. Еще лучше, если вообще разойдутся по разным комнатам и даже в поле зрения не будут появляться. И, безусловно, вопрос прорабатывался, отрабатывался. Слава богу, у мужчины все хорошо. Я думаю, что и здесь тоже есть девушки и мужчины, которые также относят себя к нетактильным людям, для которых прикосновение – это очень весомый повод прийти в состояние раздражения. Сюда же можно еще очень важный момент отнести. То есть причин может быть масса. Мы сейчас так не набрасываем некоторые варианты. Их может быть сотни, может быть и тысячи. Например, еще один клиентский случай. Тактильность, негатив к тактильности, который был вызван тем, что мальчик донашивал вещи своего старшего брата, которые были уже достаточно в таком, поюзанном состоянии. Непривлекательные, где-то заштопанные, где-то с дыркой, где-то с растянутыми коленками, выцвевшие, в катышках. Безусловно, он этого стеснялся, ему это было достаточно, для него это было дискомфортно. И у вас может возникнуть вопрос, а при чем тут одежда вообще и, тактильность? Дело в том, что когда мы на себя что-то надеваем, это наша вторая кожа. То есть это то, что соприкасается с нашим самым большим органом. Представляете? А когда мы говорим о психоэмоциональном восприятии того, что я вижу на себе, то, безусловно, ребенок уже с самого раннего детства видел себя в отражении в зеркале в неприемлемом состоянии. То есть не принимая себя, не принимая тот образ, который соприкасался с его кожей, он не принимал, в принципе, и ощущений, которые можно было проживать, надев на себя одежду, которая, наоборот, радует твой глаз, и ты можешь быть доволен тем, что ты так красиво одет. Это тоже, знаете, одна из таких даже рекомендаций, особенно женщинам. Если вы носите одежду, которая не вызывает у вас радости, улыбки, удовольствия и приятных тактильных ощущений, то это тоже может повлиять на определенные такие зажимы, на выключенность вашего тела, когда вы в большей степени будете думать от головы. То есть, я приведу очень простой пример. Допустим, женщина выходит из дома в магазин и надевает на себя вещи, которые ее никак не радуют. А руководствуется чем? Осознанностью, что это удобно, это быстро, это я сейчас добегу до магазина и обратно вернусь. Это не говорит о том, что вы должны ходить на шпильке в магазин за хлебом. Но в любом случае то, что вы на себя надеваете, не должно вызывать у вас негативных состояний. Еще очень важный момент. Смотрите. По поводу исследований. Исследования проводились среди, я не знаю, там про женщин, может быть, тоже проводились. Но я знаю про исследования, которые проводилось среди мужчин. Да, это институты, которые занимаются изучением, телесно-ориентированного направления. И в чем был смысл, этого исследования? Взяли группу мужчин, среди которых обнаружили достаточно большое количество тех, кто противник тактильности. Удивительно, но 80% мужчин, для которых тактильность является чем-то запретным, находясь дома один на один с собой, без членов семьи, очень часто ходят и расхаживают по дому в обнаженном состоянии. Если дома присутствует кто-то из родственники, мама, бабушка, теща, дети, как правило, может походить в трусах наподобие семейных, либо в шортах каких-то. Но обязательно, чтобы на теле было минимум одежды, которая может его стеснять, либо мешать ему. Давайте пойдем дальше. Смотрите, какой интересный момент. Сейчас мы постепенно перейдем уже к рецепту, каким образом эту тактильность все-таки развивать в отношениях, искусство прикосновений, чтобы всем было прекрасно и хорошо. Давайте начнем с сексуальной близости мужчины и женщины. Вы прекрасно понимаете, что сексуальная близость осуществляется не через забор, то есть какая-то дырочка, оттуда мужчина просовывает свой член, женщина подходит к нему, и они соприкасаются только исключительно на уровне своих гениталий. Нет, происходит соприкосновение двух тел.
Ну, безусловно, многое зависит от позиции, от позы, которую вы там выбираете. Есть, конечно, такие позы, где соприкосновение минимально. Есть позы, где соприкосновение достаточно сильное и масштабное, можно даже так сказать. Ну, и возьмем классическую миссионерскую позу, да, там, в принципе, достаточно сильное соприкосновение идет. И грудь к груди может прижиматься, и живот к животу, и бедра к бедрам, и поцелуи, а если еще и обняться в этот момент, вообще очень сильное прикосновение. Берем там колено-локтевую позу, здесь уже понятно, да, идет в большей степени соприкосновение тазовой части, и если мужчина придерживает женщину за талию, либо за ягодицы, здесь, ну, уже более минимальное такое прикосновение. Так вот, вот в сексуальном возбуждении, в момент, когда мужчина и женщина возбуждаются, в организме начинают появляться гормоны страсти. Многие из них можно отнести к эндогенным опиатам. То есть это такие гормоны, которые влияют на наш организм, как самые настоящие наркотики. Когда они появляются в организме, снижается бдительность, человек входит в состояние измененного сознания и уже не контролирует те блоки, зажимы телесные, возможно, свои психоэмоциональные травмы, которые противятся тому, чтобы кто-то прикоснулся к телу. То есть в момент сексуальной близости этого нет. Поэтому здесь очень важно осознать такую главную задачу. Если вы хотите, чтобы ваш мужчина, например, был более лоялен к вашей тактильности, если вы чувствуете, что дело ближется к сексуальной близости, предложите мужчине своему массаж. Этот массаж, понятно, не нужно его там мять так, чтобы у него эти тромбы из легких выпадали вместе с гландами. Но сделайте ему приятный массаж, поглаживание, возбуждающие поглаживания. Поприкасайтесь к его яичкам, к его члену, к его ягодицам, помните ему ступни ног. Почему в этот момент вас никто не пнет ногой и не скажет «отвали, не трогай меня»? Потому что он наполнен биохимическими формулами, которые его психику немножечко сделали гибче. То есть здесь вам ничего не угрожает. Следующий момент важный. Это в процессе достижения мужчиной, например, удовольствия, постарайтесь также быть с ним рядом тактильно. Ну, например, если вы завершили сексуальный контакт вместе, то есть мужчина получил оргазм и вы получили оргазм. Здесь очень важно обратить внимание на то, как вы устроены и как мы устроены. Вот смотрите, женщина оргазмирует, ее мозговая деятельность прекращается. Такое состояние временного анабиоза. Она просто проваливается в никуда и находится в отключке. У мужчины тоже прекращается, в принципе, мозговая деятельность, осознанная такая, за исключением двух функций, зрительной и двигательной. То есть мужчина после оргазма может легко подпереть, значит, свою голову рукой и разглядывать все вокруг, смотреть на свою женщину, потрогать ее, например. Так вот, если вы вместе оргазмировали, так как женщина находится в отключке, отключитесь на мужчине. То есть прижмитесь к нему как можно больше, покрыв его тело своим прикосновением. То есть это может быть позиция, когда вы его обняли, на него ногу закинули, голову положили на плечо и лежите, восстанавливаетесь. Это будет длиться минут 5-7, пока вы постепенно придете в себя. Если мы говорим о женщине, то есть, если ваша женщина, например, не очень тактильна, здесь тоже прекрасный момент воспользоваться ситуацией, когда женщина достигает оргазма, какой бы у нее ни был запрет на тактильную близость, она находится во временном анабиозе. Ее мозговая деятельность отсутствует, она просто в отключке. Если ваша женщина, например, в контакте сексуальном с вами, достигая оргазма, получает яркое наслаждение, и вы уже не продолжаете близость, то есть вы там по разику, например, оргазмировали и закончили, вас это устраивает, тогда прикосновения должны быть какими? Успокаивающими. Погладить голову, погладить спинку. То есть стараться не прикасаться к интимным местам. Не надо лезть там, к клитору ее, наглаживать ей губы половые, соски там, каким-то образом сжимать в руках, облизывать их. Нет.
Прижали ее к себе, голову погладили, по спине погладили, плечики погладили, поясничку погладили, ножки погладили, достаточно. Если вдруг ваша женщина не насыщается за счет одного оргазма, ей необходимо еще продолжить, и вы, понимая это, что делаете? Наоборот, аккуратно взаимодействуете вокруг эрогенных зон, рядышком с ними. Но еще раз повторюсь, не лезете опять в интимные места ее, не нужно. То есть задача дать женщине понаходиться в состоянии отключки и не контролировать ваших прикосновений. То есть ваша задача в этот момент ее трогать, гладить, обнимать. Еще, если вы хотите усилить состояние, да, здесь ваша задача, безусловно, это сопроводить какими-то комплиментами, красивыми словами. Почему? Если, например, женщина не любит тактильности, но редкая женщина не любит, когда ей говорят комплименты. То есть комплимент вызывает бурную реакцию гормональной системы, повышается уровень окситоцина. То есть наша задача нейроассоциативно и даже не нейроассоциативно, а помочь соединиться тем нейронам, которые отвечают за удовольствие в момент тактильной близости. И вот вы начинаете ей говорить, что она самая лучшая, она самая классная, она самая сексуальная, она самая красивая, как мне нравятся твои бедра, твоя грудь, твоя попа. И сопровождаете это все тактильными прикосновениями. Вот в этот момент тоже вероятность того, что женщина отбрыкнется и скажет: слушай, отвали от меня, мне ничего не надо, неинтересно, тоже минимально. Ровно то же самое относится и к мужчине. То есть это тоже можно сопровождать какими-то голосовыми, значит, комплиментами, говорить об этом. А если вообще подумать и посмотреть на искусство прикосновений, то это такой, знаете, ритуал, когда это происходит в достаточно комфортной атмосфере, располагающей к этому, когда помещение наполнено приятными запахами, когда вы можете использовать, например, в качестве элемента сексуальной игры там какие-то фрукты, я не знаю, там сливки, особенно сейчас в интим-магазинах, значит, там все, что хочешь, есть. И вы все, конечно, спросите, откуда вы знаете, что есть в интим-магазинах? А мы с женой заходим иногда туда, смотрим. Так я был вообще удивлен. Оказывается, есть, значит, съедобные специальные такие крема, которые используют мужчины и женщины во время оральной близости. Какого хочешь вкуса. Там, от вишни, заканчивая чесноком. Вот. И что, главное здесь на любителя. И с кинзой, и с укропом, и с петрушкой, и сладкие, и овощные, и цветная капуста. Это я пошутил, конечно. В основном фруктовые, шоколадные, там, ванильные. Так вот, если вы еще используете такие опции, безусловно, постепенно и мужчина, и женщина будут расслабляться. Так вот, смотрите, какой важный момент. Мы на протяжении всего видео с вами говорим о достаточно серьезной проблеме. О проблеме, которую телесно-ориентированная психотерапия рассматривает как один из факторов возникновения психосоматических заболеваний, как у мужчин и у женщин. Что это за фактор? Это телесные блоки и зажимы, которые у нас появляются в результате отсутствия возможности либо понимания того, как проживать ту или иную эмоцию, то или иное состояние. Например, страх, обиду, гнев, радость, возбуждение сексуальное. То есть наше тело – это огромная карта. Причем карта, в которую встроена возможность запоминать состояние. И мы с вами как-то говорили уже давно о том, что наше тело начало запоминать более в ранний период вашего внутриутробного развития информацию, нежели ваш мозг. Потому что есть определенные участки мозга, которые дозревают даже уже после рождения, доформировываются. А если мы говорим про тактильность нашу, про нашу кожу, то этот процесс заканчивается уже там, внутриутробно. Потом только отшелушивание, вот этот верхний слой отлетает и так далее. Поэтому, если у вас есть, даже если вы тактильный человек, я предлагаю вам пройти диагностику для того, чтобы определить, присутствует ли у вас какой-либо блок телесный, либо зажим.
А телесные блоки и зажимы влияют и на сексуальность, и на самооценку, и на взаимодействие с деньгами, и на отношения с мужчиной, и на здоровье, и на деторождение, и на работу вашего иммунитета, и так далее, и так далее. Под этим видео есть ссылка. Переходите по ней. Из любой точки мира можете пройти регистрацию, зарегистрироваться и принять участие в программе «Я такая одна, удобная или уникальная». Это абсолютно бесплатно, ничего платить не нужно. Ваша задача на протяжении 5 дней просмотреть все 5 вебинаров, которые проходят в режиме реального времени. Это не запись, заметочки, рабочая тетрадь. Все это мы вам предоставим. Так вот, поехали дальше. Сейчас дам вам очень такую хорошую рекомендацию, которую часто используют семейные пары, которые хотят улучшить свои отношения. Вот я ребятам уже сейчас рассказывал, перед тем, как мы начали записывать это видео, о том, что у меня на программе, на телеканале, с которым у меня контракт, не будет пятница и суббота, вот на каком это было, я не скажу точно. Вот. У меня с этими 2 телеканалами контракт, и на одном из них мы сейчас снимаем очень классное такое семейное шоу, семейную программу. И буквально вчера у меня была семья, которая, в принципе, тактильно никак не знает друг друга. Я задаю вопрос женщине: скажите, пожалуйста, а есть у вашего мужчины, вы знаете о тех местах, которые, например, приятны вашему мужчине, когда вы их трогаете? Вот за что вы беретесь? Она говорит: я не знаю. У него спрашиваю: а какие участки тела вашей жены вы постоянно трогаете, прикасаетесь к ним, наглаживаете, целуете? Вы знаете вообще, что вашей женщине нравится? Не знаю. При этом люди вместе уже 12 лет, 3 детей. И казалось бы, элементарная вещь. Что вам необходимо делать? Смотрите. Ваша задача, безусловно, сесть и поговорить. И составить такую маршрутную карту тех мест и участков вашего тела, к которым вам бы хотелось прикасаться. При этом, если мы говорим сейчас про женщину, для женщины внезапное прикосновение, например, к ее гениталиям, это не очень-то и воспринимается женщиной, потому что это если женщина подойдет к мужчине и схватит его за яички либо член, ничего страшного. Ему даже понравится, он развернется и ноги раздвинет, скажет: а дальше что? А вот если вы с женщиной так сделаете, мужчина, она это воспримет немножечко так, как будто бы это вот чужой человек так делает. Примерно то же самое. Поэтому нужно четко понимать, какие участки тела вы затрагиваете, когда обмениваетесь нежностью, заботой, вниманием, лаской. Какие участки тела вы затрагиваете, когда переходите к попыткам соблазнить свою женщину. Пообнимать ее, поцеловать, где ее потрогать, где ее погладить, для того, чтобы ее, комфортно провести в опочивальню или как-то в спальню свою, да. И в спальне можно было с ней уже заняться страстным, либо не очень сексом. Напишите, пожалуйста, в комментариях свои истории о том, как вы намекали, возможно, своему партнеру на то, какие места вашего тела нужно почаще трогать, прижиматься к ним, целовать, лизать, я не знаю, дуть в них. Как, возможно, ваш партнер намекал вам на те части тела, которые ему было бы интересно, прочувствовать через ваше прикосновение. Естественно, комментируйте комментарии друг друга и делитесь своими историями. Будет очень интересно, я обязательно на некоторые из них отвечу лично. Так вот, что-то я сегодня эту фразу «так вот» уже раз 8 произнес, ладно. Надо избавляться от нее. Видимо, какой-то нейрон слепился с другим и не может отлепиться никак. Я хотел сказать, так вот. Пойдем, делаем выводы для себя, завершая видео, приходим к очень простому выводу. Когда мы с вами смотрим на автомобиль, который едет по улице, мы его сопровождаем взглядом, оценивая его внешние данные, чаще всего. Кто-то на диски смотрит, кто-то на цвет, кто-то вообще в общем на весь автомобиль. Но редко кто задумывается, из чего он состоит. Как там сейчас работает поршневая система, как сейчас отрабатывает электрика, как отрабатывают тормозные колодки, как происходит сгорание топлива в двигателе. То есть об этом мы не думаем.
И вот то же самое происходит с людьми. Мы смотрим друг на друга и оцениваем исключительно поверхностно. Вот есть там Илья, у него есть руки, ноги, голова. Вот он красивый молодой человек. Вот, допустим, его жена смотрит на него. Подходит и обнимает. А она даже не знает, может быть, за что его нужно обнимать. И она его 100 раз обняла за плечи, а ему хочется, чтобы жена его трогала немножко ниже пупочка, там, либо чуть выше колена, либо наоборот ниже колена. Чем Бог наградил. Да? Поэтому договаривайтесь, учитесь, изучайте друг друга. Все с одной стороны просто, а с другой стороны не так просто, как нам кажется. И когда мы изучаем себя, когда мы изучаем своего партнера, мы приходим к очень простому выводу, что отношения – это осознанное взаимодействие двух психологически зрелых людей. А когда в своей практике, и даже вот в работе со студентами в нашем институте мы рассматриваем разные темы, очень часто приходим к выводу, что по сути-то люди называют себя семьей, парой, а структура, классическая структура семейная просто-напросто отсутствует. Они где-то возле нее находятся. Это, знаете, вот то же самое. Ты поднимался, ты был на Эйфелевой башне? Да, я ее видел. Нет, ну подожди, ты был внутри, ты поднимался на самый верх, на смотровую площадку. Нет, я ее видел издалека. Вот есть разница посмотреть на нее издалека, либо подойти к самой башне, войти внутрь, подняться наверх. Это две принципиальные разницы. Также и в отношениях мужчины и женщины. Быть в структуре семейной – это одно. Быть рядом с этой структурой – это совершенно другое состояние. До встречи, всем пока.